Привет, друзья! В официальном магазине Convoy на Алиэкспрессе у Саймона появилась эта яркая новинка, обзор которой вы ждали, судя по комментариям. Соответственно, ссылка на эту модель в описании видео. Для тех, кто смотрит с телека, вот вам QR-код, сканируйте, переходите, покупайте. Давайте посмотрим, соответственно, на эту модель поближе. Как обычно, упаковка тут символическая, простая белая коробка с наклейкой названия модели и цветовой температуры. Все. Внутри в пупырке находится сам фонарик и два кольца переходника на 18650 аккумулятора. Собственно, что касается самого фонарика, то лично мне он внешне очень напоминает гранату времен Второй мировой войны. На мой взгляд, сходство есть. Как бы то ни было, фонарик выглядит вполне по-конвоевски. Такая брутальная черная тушка с кучей ребер охлаждения, массивной накаткой. Это, на мой взгляд, сугубо мужской фонарик, а не какая-то там красивая мелкая фитюлька типа DQG Tiny или Molen DN35. Что касается размеров, то фонарик явно выходит за рамки карманного. Так-то, конечно, можно его в карман куртки засунуть, но оттягивать карман он будет весьма существенно. Все-таки общий вес с аккумулятором это 389 грамм, 293 грамма чистого веса. И при желании таким фонариком можно и стекло автомобиля разбить, и голову в споре. Остальные размеры, значит, длина 150 мм, а диаметр головы, тушки и хвоста 48,1, 35,6, 38,1. В общем, достаточно габаритный для 26650 питания фонарик. Вот, пожалуйста, сравните. Тот же недавний Convoy S11 на его фоне выглядит гораздо более изящно. Соответственно, у меня сейчас набралось фактически все, что у Convoy представлено в магазине из популярного. Вот вам сравнительная фотография, можно оценить размеры, и я скоро вот сравнительный обзор запилю для страждущих. Впрочем, есть фонарики, на фоне которых и L6 выглядит невзрачно. Вот старая фотография с моего обзора, пожалуйста, BLF GT70. Длину фонарика, в принципе, можно было бы и уменьшить, убрав с хвоста бортик, который нужен лишь для проушины, для темляка. Пружина со стороны хвоста средних для таких токов толщины, но это компенсируется тем, что она шунтированная. Стенки вот очень толстые, посмотрите сами, почти 5 мм. Накатка цепкая, и помимо этого на хват положительно влияет и то, что средняя часть тушки меньше по диаметру, чем голова и хвост, получается такой вот, как седловина. Хват вполне удобный, что прямой, что обратный. Резьба с обеих сторон нормально промазана графитовой смазкой, токарка простая, но аккуратная. Традиционно конвоевское все. Вот тут фотография в разборе, я перевернул среднюю часть, наоборот, конечно, там резьба должна смотреть. Пружина со стороны головы такая же, как и на хвосте, 0,8 мм, и аналогично ей шунтирована. Голова массивная и, как я упоминал в самом начале, с хорошим ребрением. Для чего-то дальнобойного на XHP-35 такая массивность была бы избыточная, но с учетом того, что вот XHP-72 выделяет кучу тепла, эта разница в весе и размерах сыграет на руку при теплоотводе. Кнопка среднего размера с ощутимым таким щелчком ходит глубоко. Поиск вслепую не составляет особого труда, она находится там на плоской площадке. Было бы неплохо еще и сделать индикацию для кнопки. Не думаю, что это серьезно увеличило бы стоимость. Кнопка немного выпирает за тушку, так что, и это отдельно подчеркивается на странице товара, стоит позаботиться о том, чтобы фонарик случайно не включился, и на этот случай разблокировать фонарик, откручивая хвостокрышку, размыкая контакт. Вот в дизайне головы мне продольные канавки понравились, такие приятные. Безель широкий, без проблем скручивается, так что при желании можно добраться до потрохов или поменять рефлектор, а тут опционально можно еще и гладкий докупить. Не будет никаких усилий традиционно, вот как в случае с конвоями, как-то там в потрохах поковыряться, изменить начинку. Внизу текстурированного рефлектора стоит XHP-72. На вид все аккуратно. Общие впечатления такие же, как и по всем другим виденным мной конвоям. Никакого изящества, тут все ради доступной цены и функционала. И в принципе в этой модели простота кажется таким сознательным дизайнерским решением. Повторюсь, Convoy M3 выглядит чисто мужским фонариком, увесистым, крепким, надежным. Конструктивно меня в нем все устроило, разве что я добавил бы подсветку кнопки. Управление также меня вполне устраивает. Для конвоя более чем.
Фонарик в работе. Значит, я буду делать большой сводный тест конвоев. И у меня сейчас почти все ходовые модели есть, так что сравнивайте. Вот 12 моделей вам представлено. Можете оценить, кто как относительно них светит. И для сравнения, вот я немного уменьшил диафрагму, чтобы разница между М3 и L6 стала более наглядная, без пересветов. Вот смотрите, как они рядом светят. Видно, что L6 все-таки более дальнобойный будет, хотспот у него поярче. Ну и в принципе с S11 тоже не бесполезно сравнить. Шим мерцания нет ни в одном режиме. Токи потребления 46 тысячных, 7 десятых, 3.2, 10 ампер. Ток утечки 187 микроампер. Можно, повторюсь, через кольца-переходники 18650 аккумы влепить, но тут нужны высокотоковые, которые минимальным 10 ампер давали. Там 30 Q, TC6, что-нибудь такое. На Али я бы их не брал. Очень много подделок. Стабилизация достаточно важный параметр, особенно для конвоя. И вот S11 продемонстрировал себя в этом плане с отличной стороны, и M3 тут тоже не подкачал. Хорошая стабилизация, терморегуляция тут рабочая. Посмотрите, вот после охлаждения до той же яркости, в принципе, поднимается. А вот, например, для сравнения у L6 у него нету терморегуляции. Вот эти вот 100% держатся достаточно неплохо, но тушка при этом так нагревается, что по факту пользоваться на таком протяжении времени в этом режиме фонариком невозможно. Ну, если только там зимой в толстых рукавицах. Значит, основные два режима у М3 это 10 и 40. Светят они реально долго, сами смотрите. Ну, в принципе, на 10% можно реально всю ночь ходить, а это порядка 400 люмен. Очень хорошая яркость для бытовых целей. Что касается света. Вот смотрите, значит, гифки, картинки, и я буду комментировать. По большому счету, подбор режимов достаточно неплохой. Я бы вот разве что Moonlight добавил. Ну, Саймон сказал, там какие-то технологические сложности с этим были. В принципе, как есть, разбор режимов позволяет закрыть почти все нужды. И та вот неделя, в течение которой я делал обзор, показала, что неудобства такой разброс не вызывает. Ну, что-то порядка 3-4%, конечно, были бы исключительно полезны. Поговорю с Саймоном, может согласиться, добавит. 1% такой тусклый, не слепящий свет, к нему есть моментальный доступ, удобно пользоваться сходу, вот, когда глаза уже к темноте привыкли, остальных, чтобы не слепить. 10% самый приличный по соотношению продолжительности работы и яркости, что-то порядка там 400 люмен. Вот в моем карманном фонарике на 14500 аккуме это максимальная яркость, я далеко не всегда ее включаю. Вполне хватит для огородной дистанции, там метров до 25. И более чем для помещений типа комнаты, гаража. Я вот про хороший детализированный свет говорю. А так-то, как можете увидеть, и на 50 метрах от него какой-то прок есть. 40% кардинально ярче, чем у того же S2+, максимальный выхлоп. В таком режиме можно достаточно далеко и ярко светить. И в принципе, ну, он там сопоставим по яркости с Convoy S1 в этом режиме. На 75 метров можно работать, кое-как на 150 метров. 100% ярко, достаточно далеко. Вот дальнобойный фонарик, конечно, будет светить тут дальше, но в пределах 150 метров, ну там 200 где-то, можно работать. Продолжительность работы до падения яркости хватит, чтобы в деталях рассмотреть все, что нужно. Там кое-как и на 400 метров можно просветить, но тут, конечно, L6 гораздо более предпочтительный или второй. Суммируя все вышеизложенное, для обычных бытовых целей более чем хватит. И вот людей, которые не имели дела с чем-то ярче копеечных там фонариков с Алиэкспресс, всяких зумовиков, эры из фикс-прайса, сочетание такой яркости общих габаритов фонарика реально потрясет. Так, Convoy M3, минимальная яркость. На самом деле выглядит вживую это ярче, просто не хватает светосилы объектива. Ну вот, для расстояния метра, ну, в 4, я бы даже сказал, вполне нормально. Даже в 5 метров я вот там что-то вижу. Ну, для вот 2-метрового расстояния, в принципе, за глаза хватает. Тут уже все видно в деталях. А увидеть что-то там, ну, вот, просто что-то можно на расстоянии метров
пожалуй, что 5. Камеры просто не хватает. Следующий режим. Ну, тут уже вот все серьезней. В принципе, я бы это даже, знаете, сравнил со вторым конвоем. Самый дешевый второй конвой на 47135, 6500 Кельвин. Вот его максимальная яркость. А вот М3. Нет, М3 на этом режиме несколько тусклее. Все-таки конвой поярче будет. Но переходим в следующий режим. Ну и тут конвой однозначно уже не настолько впечатляющий. Так. Смотрите, здесь у меня версия с 5000 Кельвин цветовой температуры. Я специально взял разные температуры цветовые, чтобы можно было еще и ее оценить. Вот это максимальная яркость для S11. Вот. Значит, максимальная яркость М3. Максимальная яркость конвой S11. 5000 Кельвин и 4000 Кельвин. М3. S11. М3. S11. Ну, в общем-то, очень ярко. L6, М3, L6, М3, L6. Конвой М3, в общем-то, логично дополняет остальные модели. Он больше и ярче, чем конвой S11, зато последний более компактный. Относительно М3, конечно. При этом сам М3 меньше в габаритах, чем вот конвой L6. Так что, если вам нет интереса такую дубину таскать с собой, а яркости хочется, вот вам, пожалуйста, конвой М3. Покупка дырки в кошельке не пробьет. Я не считаю, что он не станет такой вот экспериментальной моделью, не востребованной, как C8 на SST40 или там BD серия. Это по сочетанию цены, яркости, функционала очень удачная штука, на мой взгляд. В плюсах яркость, цена, продолжительность работы, стабилизация, наличие вот хорошей терморегуляции в турбо, возможность там под себя поднастроить фонарик сразу на стадии заказа, управление. Минус, ну я бы вот добавил между 1 и 10% какой-то режим. Вес размера, да, больше, чем у конкурентов на 1.26 650 питания, но это положительно на теплоотвод влияет. Больше минусов я не вижу. Собственно, все. Внизу обзора находятся ссылки на мои подборки других фонариков. Если кому будет интересно, там фонарики, налобники, зарядки. Соответственно, повторюсь, тут же ссылка на саму модель. Еще раз QR-код напоминаю для тех, кто смотрит с телевизора. Будут какие-то вопросы, пишите, я отвечу. Буду признателен лайкам и подписке на канал. Впереди много всего интересного. Тот же самый сравнительный обзор всех конвоев, например. Пока.